Новая пассия Брэда Питта младше его на 32 года. Привет, друзья! С вами интересное инфо. Элла Пернелл известна по роли юной Малефисенты в одноименном фильме, в котором сыграла и Анджелина Джоли. Зарубежные таблоиды сообщили прискорбную новость для фанатов никогда самой красивой голливудской пары Брэд Питт – Анджелина Джоли. У 53-летнего актера появилась любимая женщина. Как стало известно, Питт ухаживает за 21-летней актрисой Эллой Пернелл, которая раньше работала вместе с Джоли в фильме «Малефисента». Тогда Пернелл играла героиню в детстве, а Джоли – во взрослом возрасте. Сейчас же Элла вместе с Питтом занята в экранизации новеллы Стефани Данлер «Sweet Beauty». Элли невероятно льстит внимание, которое оказывает ей Брэд Питт. Она говорила друзьям, что он всегда был для нее знаменитостью номер один, рассказал человек, близкий к окружению Пернелл. По данным СМИ, Анджелина Джоли скептически отнеслась к подобным новостям, отметив, что девушка лишь на 5 лет старше ее приемного сына. Ранее СМИ сообщили о воссоединении Анджелины Джоли и Брэда Питта, но актер не пришел поддержать экс-возлюбленную на премьеру ее нового фильма.